День добрый, вельма шановное панство, значит, по ланусу. В общем, практически рыхтовочные работы закончены. Ну, сейчас покажу вам результат. Сегодня будет интересное видео, значит, по диагоналям пройдемся, по размерам, по зазорчикам. Значит, ну, начнем с зазоров по небытой стороне. У нас тут зазорчик был гораздо больше. Сейчас видно. Для ВАНОСа ва так вообще чудесненький. По капотику. Отличный. Зазор. Отличный. По фаре. Чудесненько. Значит, кому надо рыхтовочные сварочные работы... Будь ласка, звертайтесь славетне місто Днепро. Телефон 066 91 31 408 Значит, ну тут бампер трошки подтянется. Оно ну, тут сейчас все так на этих самых, ну на клипсочках, на, на живочках, на проживочках. Значит, о, внизу капотик, с сторона стороны зазорчик и по фаром. Все чудненько. Та сторона тоже подастся трошка. Все тут чудесненько. Все у нас получается будет сторона. Зазор по капоту. Чудный. Зазор по дворям Отличный зазорчик. Значит, Звертайтесь, кому нужны рихтовочные работы, будь ласка. Телефон уже продиктовал. Значит, делимся, Берем рулеточку и начинаем мерить. Значит, машина у нас стоит ровно в горизонте. Горизонт выставленный по углам это со стоек. С этой стороны и с той стороны. Четенько в горизонте. У нас там, там не крыша, ничего не нарушено. Все четко. Значит, э -э, дивимся, что у нас по капоту получается. 23 и 6. Край капота. 23 и 6. Четко. Один в один. Так. Дальше что? Давайте сейчас открою. Все, плачем все чудненько, все классненько. Значит, открываем. Капотик. И идем под капот. Сейчас я его открыл. Питпера. Ну а Так, дальше двигаемся. Так, давайте, наверное, все-таки протушу свет. Ну, так, наверное, лучше будет видно. Значит, по стойке. Бачимо у нас обворачивая. Чи по стакану в край пошло, обвернуло болтык, ну отверстие для болтика с этой стороны точно так же. Если бы не было болтика, оно бы как раз бы вышло там. Так что ну, в межах похибки, может, какой там миллиметр разницы и есть, хотя я сомневаюсь, как нормально так четко миллиметр в миллиметр. Так, сейчас давайте что, диагонали промерим. Промеряем диагонали. Че давай, ладно, уже в высоту пришли, сейчас померяем по высоте. Померяем высоту, беру всю рулетку. Значит, лонжерон по высоте, берем здесь тут. Вот и мелкий прямая И маем где-то 26. Видно не, видно да, двадцать и семь и восемь и шесть двадцать и шесть с этой стороны это ага. и Ну то же самое двадцать и пять. 26,6 в межах похохевкой. Да, здесь может чуть-чуть подмято, потому что я промерял, все было ревно. Так, ну что, теперь давайте между этими, между стаканами. Значит, размер взят с ходовой машины. Значит, должно быть. 116 и 6. Вот там от края болта, а тут до центра. Ну, 116 и 6. И 7. Если так. Ну, в общем, 116 и 6. Считаем шучутку. Так, диагонали чешу. Давайте расстояние. 22 до центра болта 22 и 5 под стеночкой у нас не будет четко 22 и 5 так, теперь диагонали беру другую рулетку с ухом цепляю диагональ от это самого от болтов бампера он и в любом случае как бы ровнее одинаково стоять для одной рукой удобство конечно так получается у нас 123 и четыре такая болта то есть 123

123 и 4. 123 и 4 и 3. Четко. Диагонали четко. Так. Что, диагонали на крыло померять. Ну давай сам проем. Сам проем есть то же самое от края от болта, моему сто пятьдесят и на угол крыла ищи и один 151 и один в вот эту сторону то же самое от болта от капотного значит и два ну сколько тут, ну может чуть больше, 151 и уже 4, ну все, это все в межах походка. Так, все по диагоналям, тут у нас по верху все сошлось, по высоте все ровно, значит я ту самую высоту рычагов я промерял в другом видео, там есть у меня. Ну что, давайте, наверное, померяем в диагонали внизу, по этим самым, по рычагам. Я их, правда, мерял, уже все было там четко, но на сел выпадок. Так, взял фонарь, а там темно. Тихо, тихо, тихо. Ну наш нивелирчик. Все, идем в ямку. Там, правда, водичка. Ну ничего. Теба нам это страшно. Нет, конечно. Нет, конечно. Но это не страшно. Так. Аккуратно. Ну, что не за шо, не зачепыться Так, сейчас я тут светик Владя, Правильно, якость будет у нас А так вот, что ли. О, чипляем здесь, берем технологическое отверстие в этом. И двигаемся длинно. Меряю до Центра вон отверстия в рычагу. Длина у нас получается 143. Ой, 5, 143 и 4. 143 и 4. Так, в другую сторону. Расстояние. Ну, БРМ, то же самое технологическое отверстие. Так. идем на всю сторону. Ой, ну. э, блин. Ладно, закрой рычаг. Она прям в глаз, нифига не, не получится. Давай я, наверное, его порыщиплю. На всю сторону. Вот так вот. Раз. Белый, белый, ну, ладно. Что ты сделаешь ради контента? Так, подписывайтесь на канал. Пишите комменты, лайки, дизлайки. Это важно для продвижения. Так, у нас было 143 и 4. Тут получается 143 и 5 может 6 в общем два миллиметра разница в мажах похлебка так теперь все цепляем пыльки, и меряем диагональ в межах похлебка так зацепил я опять буду фонарь мешать. Ну конечно. Надо его на эту сторону перечипать. Опа, перечипляю. Берем те же самые отверстия. Зацепляем. Не, как раз одной рукой.

169,8 169,7 Так, прищепляем на Зачепляем диаметр. Опять те же самые технологические отверстия. Сейчас до центра. Ну, 169. 9, может 7, 6. Опять же, все, все в мыжах похыбка. Все в мыжах похыбка. Так что это так. Все чудненько, все классненько. Все здесь шлось, все, все диагонали, все размеры, миллиметр, миллиметр. Так что все. Осталось все это обварить разобрать и забрать по новой. Закинуть двигло. Ну и все такое. Добре. Всем пока. Подписываемся на канал. Лайки, дизлайки. Звертаемся, кому нужны сварочные, рихтовочные работы. Поддерживайте канал. Всем пока.